Всем привет, я Меджинка, и это видео про новых монстров. Давайте начнем. Остров Янтаря. Здесь у нас есть эволюция. Давайте откроем. Я уже забыла, если честно, кого я здесь эволюционировала, но это редкий цветак. Угу, отлично. Далее давайте попробуем эволюционировать, к примеру, эпическую лавотёку. Потому что у нас как минимум реликвий уже много. На слабунов я их не потрачу, потому что у меня все слабуны есть. Да, я могу чисто ради дохода купить больше, но что-то мне не хочется. Зеркальных островов у меня тоже нет. Получается, все, мне только на эволюцию нужны эти реликвии. Дворец я тоже полностью прокачала. Ну, не полностью, там прокачка дальше только за бриллианты. Поэтому давайте попробуем. Не получилось, к сожалению. У меня возникает чувство, будто я эти реликвии с ключами в том числе трачу просто так, потому что я уже какую попытку пробую эволюционировать эпическую лавотёку, у меня никак не получается. Ну что ж, ладно, давайте откроем с вами, как бы это странно не звучало, чехарду. На самом деле, как по мне, чехарда здесь один из важных монстров на острове Янтаря. А знаете почему? Не потому, что она прям как-то особенно круто, прям офигенно поет, а из-за того, что она просто задает какой-то тон, будто бы этому острову своим басом таким, да? И как будто без чехарды этот остров звучит совершенно по-другому. У меня что-то особо нету места, да, я заметила? Куда бы ее поставить там? Особо некуда. За пальму куда-то. Ну ладно, давайте вот сюда. Да? Мне реально некуда, офигеть. Ой. Вот. Вот этих надо подвинуть временно, да? Вот. Все. Отлично стоит. Покормим до 15-го. И мне кажется, уже чехарду обязательно надо послушать именно с острова. Значит, вот такие у нее радости. Совеник, Суза и колючка. У меня, по-моему, все есть, кроме колючки пока что, да? Нет, у меня колючки нету. Ладно, давайте послушаем. Да, конечно, может быть, звучит она, конечно, мало, хоть я не всю песню действительно прослушала, но все-таки я считаю то, что она очень хорошо вписывается здесь, и без нее песня была бы совсем другая. Ладно, давайте послушаем уже в студии звукозаписи. Думаю, я дала вам послушать хоть и, кажется, одну, может, единственную, не знаю, одну песню чехарды, но мне кажется, я показала, насколько сильно и насколько хорошо она задает тон этому острову и вписывается. Не знаю, куда поставить, честно. Стоп, у меня же... мне кажется, без уталапы тоже немножечко не то начало. Поэтому я хочу уталапу инкубировать. И как раз освободится место для чехарды, думаю. Какое-то место. Будет выводиться 20 часов. Открою я значительно позже, потому что я как бы опять зайду, не знаю, через сколько в этот МСМ, чтобы записать видео. Ну, пусть так как-то стоит пока что. Надо убрать вот эти камешки все. А как раз реликвий теперь много уже, кажется, особо ненужных. Не хочется прям все убирать, потому что красиво как-никак выглядит. Но все-таки некоторые я хотя бы уберу. Вот. Я убрала. Переходим на следующий остров.
О, перекресток магии по классике. Перекресток магии. Видео будет присутствовать. 100 тысяч еды? А это нормально? Она же, по-моему, 10 тысяч раньше давала. Или это зависит от того, сколько ты накапливаешь путем того, что не заходишь в МСМ? Какое-то время. Я чуть не особо понимаю эти все алгоритмы. Ну что, здесь у нас топорок, по-моему, да? Да. Я постепенно собираю трехлимитных сюда. Сейчас послушаем. Короче, я не знаю, допел он все свои песни или нет. Но проблема, короче, в том, что я наизусть не знаю песню «Перекрестка магии» и вообще... Так вот, проблема в том, что я вообще не знаю. Я слушала, но я не знаю наизусть песню полную «Перекрестка магии». И, конечно же, отдельные партии монстров, ну, когда они поют, что они поют, сколько у них вообще песен на «Перекрестке магии». И поэтому я даже не знаю, до какого момента мне вообще снимать, какие моменты не снимать в песне. И все ли я вообще сняла. А целую песню мне слушать лень. Это было, по-моему, да? Эта песня вроде была. И я не знаю вообще... ну, да, мне лень слушать целую песню, поэтому я пропускаю. Не все слушаю. Долго слушаю, но не все, кажется. Вроде он все успел, по ощущениям. Вот. И поэтому телепортируем... Стоп. Сначала посмотрим, кого у меня нет, и потом уже кого-то телепортируем. Так, значит... У меня есть только все 4-элементные. 3-элементные. Сейчас посмотрим. Ну, значит, кого у меня здесь нет? Рубы? Рубы нет. Пачки. У Дудука. Вот этих грибов. У Шимор. И Троллита. Довольно многих, конечно. Но я, наверное, телепортирую либо Рубу сейчас, либо у Дудука. Если у меня, конечно, есть копии этих монстров на их родных островах. Ничего себе, я уже даже забыла, на самом деле, как выглядят мы острова. Я сейчас зашла на остров Кости и удивилась, что у меня столько монстров разных. Я забыла то, что у меня полная песня, или почти полная песня. Почти полная песня. Но я все равно удивилась. Вот, такое бывает. Мне даже интересно стало, что здесь нового в почтовом ящике. Типа, какие монстры новые, какие акции там. Ничего себе. У Дудука у меня, оказывается, есть копия. Поэтому можно этому отправить. Докормив до 18 уровня. Хотя не, вот этого докормить, получается. Все равно ничего не изменится, по сути. Все. Телепортируем. Вот и все.